пожелал, я ведь венец прекрасного создания. Он создал женщину. Сада в стране зеленых пальм, пожалуй, унывала. Лицом она была весенним сырничным, а гордый рост казался росой ад. На шею белую, на круглое плечо свободно локоны душистые спадали, и цветом золота, как солнце, горячо и расточительно сияет. Прекрасен был бедра у лава, а талии прогнувшей мягко спины, скользя на твою грудь, нечаянно ласкал, лишь легкий плащ и шелка паутины. Желанно без боя, без забот, среди цветов божественных чертога, жила, не зная, что сам Бог следит за ней внимательно и строго. Бог многодела женщину призвал. И приподнял сидеющий в роль, приветливо и ласково сказал. Без жалобы для нас, связались вновь, здесь все вокруг ликует и поет. Предел мечты исполнил нашего рая. Чего же здесь тебе не достает, о женщина? Чего здесь не хватает? О, Магадева, мой великий бог! О, я прошу, прошу тебя совсем о малом. О, если б существо создать ты мог, которое меня бы развлекало! Могучий бог едва сдержал свой смех. Так женщины желание было странно, но обещал, и вскоре для утех ей преподнес подарок обезьяна. И нашу чаще свежим ручейком, весь рай веселым смехом оглашая, она играла с маленьким зверьком, жилкам обезьяны подражая. Ручьи струились песнями звеня, и сладостно была их томная прохлада, и женщина была так счастлива, так рада всего три дня. Бог многодела женщину призвал, и терпеливо, строго, но без гнева. Чего еще не достает шадах у многодела? О, Магадева, мой великий бог, о, я прошу, прошу тебя совсем о малом. О, если существо создать его, которое меня бы не осталось. Бог Магадева создал ей змею. Змея, ласкаясь, шею обвела. И женщину, владычицу свою, каменный рот в рукава целовала. Лучи струились песнями звеня, и сладостно была их тольная прохлада. И женщина жила, была так счастлива, так рада. Всего три дня Бог Магадева женщину призвал. Чего еще? Не достает задачу Магадева. О, Магадева, мой великий бог, я прошу, прошу тебя в самом малом. О, если б существо создать ты мог, которая меня охраняла. Лишь отзвучали женщины слова, Бог Магадева ей кивнул сердито, и создал он громаднейшего льва, надежную для женщины защиту. Yeah.
гнев лежал у стройных ног, как верный пес искал руки и взгляда. Она шепнула: «Господи Бог, теперь мне ничего не надо». Ручьи струились песнями звеня, и сладостно была их томная прохлада. И женщина была так счастлива, так рада всего 3 дня. А на четвертый, вставший утром рано, крича капризно гневу, ударила змею и обезьяну и собрала всю морду льва. Все звери разбежались визгом своя, осталась женщина одна в раю и плакала, кляня судьбу свою, не находя себе нигде покоя. Проплакала она до самой ночи, еще тонуло солнце в борьбе зари. Бог Магадела крикнул: «Что хочешь, о женщина, скорее говори!» «О Магадела, мой великий Бог, ты бесконечной славою увенчан! О, если б существо создать ты мог, которое терпел все от женщин!» Остановился хоровод светил, присвечивая райскую долину. И в этот час впервые на земле Бог Магадела сотворил мужчину. Thank you.